При футировке топки нужно между огнеупорным кирпичом и стенками топки оставлять зазор. Вот в этом месте проходит воздушный зазор для подачи на стекло, чтобы оно меньше коптилось. Этот зазор идет из поддувала. Сейчас мы выкладываем под. Тоже, видите, зазорчик оставляем. И с этой стороны тоже зазор. Вот, а выше поднимаем уже на ребро кирпич. Там ставим гофрокартон, чтобы выдержать зазор 5 миллиметров. Тут тоже видно зазорчик. Это делается для того, чтобы разогретая футировка не выталкивала стенки печи наружу, чтобы не было трещин. Вот здесь уже идет перекрытие топливника. Перекрытие будет напуском кирпича. Вот, а здесь уже все мы перекрыли. И сверху кладем 2 слоя базальтового картона. Это другая уже топка. Также с использованием гофрокартона выкладываем боковые стенки топки. Здесь перекрытие уже будет керамическим кирпичом, он идет напуском. Футировка закончена на этом.